Москва хочет показать Вашингтону, что Киев не договороспособен. А, так теперь все зрозуміло ну не те чтобы мы звісно не сдогадывася что нас правде задумали у Кремлі, але вже и офіційні роты Путіна у цьому відкрито зізнаються. зачем нам все это нужно нас все равно обману тамтра-та-та вот та сказатьть вообще не надо ни с кем ни о чем говорить я очень надеюсь на то что мы из прошлых сюжетов извлекли соответствующие уроки и вот и никогда не вернемся вот к тем ошибкам которые были ну по крайней мере как бы да так по идее должно быть було б бить. І я думаю, що так і буде. Диктатор Федерації не хоче ніякого припинення вогню. І крапка. Та й самі росіяни. теж те, що Росії треба виграти во всьому, а потім і ставити умови перед Трампом, щоб побіг всіх Росія. Тому що Путін просто красавчик. Я йому реально руку пожал. Ось вам підтвердження того, що шарахнуті телевізором та, звісно, пропагандою громадяни Російської Федерації не хочуть дивитися всередину своєї країни та вирішувати свої проблеми. Вони хочуть, щоб Путін усіх принижував, знищував. Ну і звісно, мріють, щоб сусіди, тобто ми ні в якому разі не жили краще. Тим часом у московських студіях продовжують звинувачувати у небажанні припинити війну Україну. И почему я не удивлена? Прекращать воздушные удары он не пытался. Напротив, уже после беседы с Трампом 132 украинских беспилотника атаковали 7 российских регионов. Самый массированный налет на Саратовскую область в Энгельсе. Украинские БПЛА ударили по больнице. В результате ранения получили два человека. Также был поврежден кислородный трубопровод для больничной реанимации. Поликлиника в Энгельсе временно не принимает никаких пациентов. По словам губернатора, в регионе повреждены 30 частных домов. При этом Киев цинично утверждает, что ВСУ поразили объект, где русские держали стратегические бомбардировщики. В больнице держали для России, Россия считает, что это для нее это неприемлемо. Почему э, украинцы делают то, что они делают сегодня? Например, они по сути э, используют массу дронов, которых у них действительно очень много. И они нравится нам это или нет, они могут это делать достаточно долго. Да. Мы они мы пытаются сказать, сказать следующее: Россия жалуется на то, что это произошло, а украинцы в ответ на это говорят. Хорошо! Мы согласны это прекратить буквально немедленно. Подпишите э, частичное перемирие, которое мы, европейцы, вам предлагают. Угу. Россия на это говорит: нет, мы не согласны. И тогда Украина говорит: а, ну тогда же вы не согласны. Это Россия э, ломает переговорный процесс. Украина и европейцы миролюбивые державы, они стремятся к миру, а это Россия не согласна. Она сама на себя накликает то, что происходит. Так, а что властное не так? Бо й правда, саме Путін не хоче припинення вогню чи бодай якогось перемир'я, і те, що після його розмови з президентом США Дональдом Трампом, російські військові продовжують обстрілювати українські міста та села, найбільш влучна демонстрація того, як з бункерним можна про щось домовлятися вірніше не можна, схоже, що Трамп цього так і не зрозумів, або навіть якщо і зрозумів, то продовжує підігравати Путіну. А знаете, даремно. Бо ось як сьогодні про Трампа говорит путинисты. Трамп, на мой взгляд, человек, умеющий передергивать в картах мастер игры в покер, как я неоднократно говорил, который был выдвинут Западом консолидированно для того, чтобы обмануть нашего президента и главнокомандующего. Это невозможно. по той простой причине, что Путин даже не гроссмейстер, он чемпион игры в эти переговоры. И, так сказать, вот я думаю, что многие десятилетия опыта это доказывают. И в данном случае он выдвинул ультиматум Трампу. Потому что сейчас дальнейшая политическая судьба Трампа в качестве президента зависит от того, насколько он будет успешен. А судьба Владимира Владимировича, как правильно сказал, святейший, мы абсолютно консолидированы за нашим президентом, не зависит ничего, кроме как от того абсолютнейшего доверия, которое к нему питает русский народ. Російський народ, звісно, на цю словесну діарею можна було б не звертати увагу, бо аналітика цих експертів така ж нікчемна, як і їхні кислі пики. Але є нюанс: громадяни федерації дійсно продовжують підтримувати свого кривавого фюрера. Це, що Росії нада виграти всьому. А потом и ставить условия перед Трампом, чтобы победила всегда Россия. Я считаю так. А вы думаете, начал он не услышит требования Трампа? А иначе он не услышит. Если мы сейчас прекратим войну, то значит Россия, считайте, проиграла. Надо идти до конца. Я так считаю. А за что вы любите Путина? Какие действия там, какие качества? Путин только вещи говорит, только и делает вещи, я ну, он люблю. например, какие? Например, какие? Ну, не могу, он столько вещей добрых делает, потому что я не могу перечислить это. Ну, какая главная вещь, за которую вы уважаете? Что он сделал такого кто-то в политике, что вы прямо ему благодарны? Что он всех унижает, все боятся нас. А то... это хорошо, вы считаете? Да, это очень хорошо, потому что Путин просто красавчик. Я ему реально бы руку пожал. Он сюда придет? А вы считаете, цели свободы были достигнуты? Конечно, мы просто разбомбили этих хохлов. Просто красавчики мы. Не знаю, они агрессивные какие-то вообще. Глупые. Их затравили, потому что мы вообще говняки. Но мы на самом деле это крутые. Вот и все. А, ну, надо, наверное, Курскую область вернуть и все на этом остановиться. Угу. Потому что народ, мне кажется, недоволен. То, что это длится, продолжает длиться. Но Владимир Владимирович Путин, вперед, вы молодец. Вы к нему положительно относитесь? Конечно. Как можно к такому мужчине отри отрицательно относиться? Какие у него главные качества? За что вы его любите? За то, что, э -э первое, мужского у него достаточно. <laughs> за свой народ до конца. Вот. Хоть я и не русский, но гражданин Российской Федерации. А вы откуда? С Армении. О, коротко, то це росіян просто запитали, чи готові вони до припинення війни чи бодай, тимчасового припинення вогню. І як розумієте, мої коментарі тут зайві. Ви ж напишіть під відео, що думаєте. Бо в мене в голові крутиться лише одне: роботи у нас ще багато. Бо й правда, хоч і Путін розв'язав цю страшну війну, його ж покірне стадо її продовжує, і знаєте, росіяни, звісно, хоч і вмотивовані кривавим рублем першочергово, але таки вирушають на цю війну. Зараз йде uh, мощна соціальна реклама. Люди йдіть в армію, йдіть uh, на цю війну, предлагають. Uh, сразу подъемные, что там 2,5 миллиона рублей, если это в Москве. Ну, что там 2,100, 2,200, если в других городах. И плюс зарплата от 200 тысяч. И прям зовут и зовут. И надо сказать, что народ идет. Так, чтобы человек прям горел желание бить и поэтому пошел бы доброволец. Ну, все, кто были Добровольцями вже давно там, а народ щось знову йде за деньгами. Проєнію по, по смерті хороші деньги платять. В основному мотивація все-таки денежне у людей, я так скажу. От тільки, на жаль, вони так і не зрозуміли, що гроші, заради яких вони відправляються воювати їм то не знадобляться. Хіба що їхнім рідним на поховання. Аладце, известно, в краще выпадком на сегодняшний день то, что я вижу, то, что я знаю от своих друзей, каждый выход штурмовиков это потери погибшими 90%, то есть выживает 10% после штурма. Вот у меня друг один сейчас в госпитале, он лежал, сейчас выписался, опять ушел на фронт после ранения. Он говорит: У нас было 20 человек, 18 погибло. Двое выжили только потому, что были ранены в самом начале и успели вернуться к своим. И он попал в госпиталь, где такие же, как он, пацаны, и в среднем статистику у всех такая же. То есть там, где он лежал, это палаты на 300 человек. Он общался, он общительный парень очень, практически со всеми. И в итоге везде статистика 10-15% выживших. Как вам такая статистика? Шкода знает, что оккупанты это так и не зрозуміли. Як і те, що ось тих зарплат у 200 тисяч, вони не побачать. Але, як то кажуть, дурень думкою багатіє, то і стає черговою порцією гарматного м'яса Путіна. До речі, далі ще більше, ще цікавіше, бо я знайшла відео, на якому окупант намагається відкрити очі іншим путінським воякам і зізнається у тому, про що на болотах навіть думати не можна, не те, що ось так говорити вслух. в нашем генеральном штабе вооруженных сил есть предатели. Потому что, потому что они за 2-3 недели видели скопление х... в Курском со стороны Сумской области. Они все видели. Генеральный штаб видел. Они все видели. Не, не, был отдан ни один приказ, это то есть информация, которую я точно знаю. Не был отдан ни один приказ об уничтожении этой живой силы. И никто не знает почему. Вот я бы вот как-то бы хотел выйти на аппарат президента, ну, чтобы вот просто ему рассказать, что за там сидят предатели. Кто-то точно не хочет, чтобы мы победили. Я вот я почти не уверен в этом. как вы разумеете, это на московских телевизионных помыках тоже не покажет. Там на порядку денному. Москва хочет показать Вашингтону, что Киев не договороспособен. Давайте мы не будем сейчас прекращать вот это вот перемирие устраивать на 30 дней совсем. Давайте мы возьмем небольшую деталь. И откажемся на 30 дней бить по энергообъектам Нужна иллюстрация Так. Ну я. то есть Синка, да. Трамп поговорит с Зеленским Принудит его к тому, чтобы он эти соглашения, как, это перемирие как принял. Его, как, как он его принудит? А это его проблема. Соглашайся. Вы погодите, Георг. Он говорит. просто скажет, соглашайся. А тот, тот а скажет, нахрен, как не вас кровью. не слышно? Я уже не разумею не, английскую вот, мову. Это, это возвращение как раз в реальность. И что дальше? А дальше уже, если он не услышит прекратиться всякая военная помощь, разведданные, и действительно Георг э, абсолютно прав, когда упоминает еще и санкции в отношении Украины, что в принципе да. казалось дикость. То сегодня промывают россиянцам Посмотрите, как э, интересно получилось с этим 30 дневным перемирием. Значит, американцы объявили очень коротко, очень несодержательно, очень неинформативно, 30 дней перемирия. Без ответа на вопрос, зачем, для чего. Эти сумасшедшие в Европе сразу возбудились. Да, классная идея, 30 дней перемирия. 30 дней побежали, все поддерживают, и, и так далее, и так далее. А потом выходит Путин: Вот Инравич абсолютно спокойно великий. Мы за. ребят, мы всеми руками за. Только нужно ответ на вопрос: а зачем это? Ну, то есть, какова цель? И дальше начинается перечень как бы вопросов вполне логичных. Это были даже не условия, это были вопросы, да? после которых актуальность как бы, 30-дневного перемирия, она снялась. А это правда, яку втомились приховывать оккупанты. Мы 503-й полк, если что. Вот. Да. Хотим Она домой паша. к семьям съездить, хотя бы на эти сраные две недели. У нас наше руководство нас и бортует. Каждый, рвется, месяц, каждый, каждый месяц нас бортуют с отпусками, мы не ездим. Последний раз были в марте того года. Мне кажется, что нас всех тут наёб... Е... Вот что мне... Скоро развернем... А раз... Образом то, что мы здесь как живое мясо. И... Мы скоро развернем автоматы на своих высшестоящих руководствах. Перестреляем их и заедем домой. Усьока хотят. а я ж показую все це для того, щоб на фоні усіх новин, які давайте відверто останнім часом вибувають у нас з вами землю з під ніг. Ви не забували, щоб там не відбувалося на міжнародній політичній арені. Україна була, є і буде, і ми продовжуємо боротися. Бо дзузьки їм всім, а не ми з вами. Тож давайте й далі підтримувати наші сили оборони. І знаєте, давайте робити все, що можемо, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій українській землі. А от хто знову постукає з дна на болотах, бо там це роблять регулярно. Розкажу у наступному випуску. Тож тисніть на дзвіночок, залишайте свої вподобайки та коментарі, щоб не пропустити наступне відео. І звісно, бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.